на рынке жилой недвижимости Украины благодаря статистическим данным, которые мне любезно предоставляет компания Olymp Consulting. Итак, друзья, перед вами карта. Начнем мы, друзья, помните, был такой персонаж Шерлок Холмс. И вот его любимый метод исследования был это дедуктивный, то есть он от общего уже переходил к частному. А если наоборот, от частного к общему, это уже будет индуктивный метод. Ну, я надеюсь, вы хорошо помните Шерлока Холмса и помните его метод дедукции. Итак, сейчас перед вами классический дедуктивный метод, который я применил, исследуя рынок недвижимости. То есть это обобщенные данные, мы видим всю картинку всей Украины, и потом будем это декомпозировать по конкретно уже сначала будет у нас региональное деление, потом мы будем говорить уже о конкретных городах, уже индуктивный метод будет применяться. Итак, рассказываю, как пользоваться данной картой. Я думаю, что информация для вас будет полезна. Период сравнения ровно год. Видите, здесь легенда карты. Давайте начнем с легенды карты. Это вот как раз эти обобщенные сводные данные. Период сравнения март 2025 год, март 2026 год. Итак, центральный регион, друзья. Напомню вам, центральный регион. Почему он называется центральный? Потому что эти города находятся и области в центре Украины. Напомню также вам, во времена Советского Союза русские ученые обосновали методологию деления тогда Большого Советского Союза на экономические территориальные зоны. И Украина была поделена на такие зоны. В этом есть смысл. Почему? Потому что сравнивать развитие, допустим, Луганска с Ужгородом просто нет смысла. Поэтому вот мы сейчас поговорим укрупненно о региональном разрезе. Это центральный регион, куда входит город Киев, город Черкассы, город Кропивницкий и, конечно же, город Винница. Мы видим это все вот в центре. Да, и Житомир, я прошу прощения. Это 5 крупных областных городов центра. На карте они очень прям видно, что с ними, что они в центре находятся. Итак, центральный регион, друзья, показал нам динамику роста плюс 5,53%. То есть индекс также положительный, индекс рынка недвижимости, я потом расскажу, что это такое, единичка, запятая 0,55. Следующий регион, друзья, это западный регион, куда входит 8 крупных областей и, конечно же, крупных областных городов-центров. Это город Луцк, город Ровно, город Хмельницкий, город Черновцы, город Тернополь, город Ивано-Франковск, также город Ужгород и город Львов. Если вы посчитаете, это 8 областей. И на карте мы видим, географическое расположение – это западная часть Украины, поэтому называется западный регион. В целом, друзья, по региону здесь динамика роста в 2 раза больше, чем в центральном регионе. Плюс 10,52% за год выросла жилая недвижимость. Индекс, друзья, положительный, единичка, запятая 105 или 1,05. Итак, мы смотрим следующее. Причерноморский регион. Следите за указкой, я показываю это все на карте, чтобы вы, в общем-то, могли ориентироваться. Причерноморский регион – это на сегодняшний день 3 крупных областных города-центра и, конечно же, 3 крупных областных области, в целом области. В него входят город Одесса, показываю, город Николаев, город Херсон. Ну, данных по Херсону, друзья, у меня они есть, но я их не публикую, потому что там, реально, там беда, война, в общем, там стирает рынок недвижимости с лица земли, что называется. И понятно, что люди там просто бросают, кто хочет уехать, и уезжают. Но информация специально для закрытых источников у меня есть, я иногда ее, так сказать, это самое публикую. Также до войны это был полуостров Крым. Многие не помнят, не знают, это была автономная республика Крым. Еще раз напомню аббревиатуру: автономная республика Крым. То есть там был свой парламент, президент и так далее. Ну, сейчас понятно, что видим, это серая, в общем-то, зона.
неподконтрольная в данном случае Украине. Итак, смотрим, что же произошло в Причерноморском регионе. Рост незначительный, подумайте только, это ну вот конкретно прифронтовой регион. Всего лишь плюс так, 0,41% за год, ну полпроцента. Индекс, видим, положительный, единичка, запятая 0,04. Но, друзья, обратите внимание, что как себя по-разному ведет рынок недвижимости. Город Николаев – это приграничный ну, и город, и область. Область частично, кстати, Кимбургская коса – это Николаевская область. Я очень хорошо знаю Николаевскую область. Я там прожил достаточно лет. Город Очаков, то есть это как раз напротив Кимбургская коса. Так вот, Кимбургская коса находится, вот здесь она находится под контролем Российской Федерации. То есть можно смело говорить, что Николаевская область – это прифронтовая область, как и город Николаев. И рынок недвижимости, друзья, что здесь за год показал нам снижение минус 3,63%. А вот город Одесса, ну здесь какая-то самая аномалия. В 2025 году мы это наблюдали. Стоимость квадратного метра стала незначительно, но все-таки расти. Если в Николаевской области, город Николаев, снижение минус 3%, то в Одессе всего лишь также рост 3%. Но в целом по региону мы видим динамика положительная, плюс 0,41%. Дальше, друзья, смотрим северо-восточный регион. Здесь кто бы мог подумать себе, а это ну прям совсем прифронтовые области, напомню вам, сюда входит город Чернигов, Черниговская область, вы помните, да, это Беларусь, это Российская Федерация, немного с Брянской областью, здесь уже Смоленская область идет, погранпереходы, ну, Сумская область, понятно, вся она, не Смоленская, Курская, Брянская, Курская, да, Курская, да, Курская, ну, если не прав, поправите, по-моему, Курская, конечно же, Курская, что-то вылетело из головы. Харьковская область видим, да, и Полтавская область, город Полтава, вот это все у нас северо-восточная часть Украины. Конкретно вот здесь, ну, прифронтовые области, но видим, что северо-восточный регион показал нам динамику роста плюс 3,62% за год. Индекс положительный, индекс рынка недвижимости единичка, запятая 0,36. А следующий, последний, пятый регион, Донецко-Приднепровский регион, друзья. Куда входит, ну, Запорожье многострадальное, да, и город Днепр. Город Донецк, Луганск, ну, мы о них не говорим сейчас. Город Днепр, Днепропетровская область, мы видим, она граничит с Донецкой областью, и на сегодняшний день здесь ведутся активные боевые действия. Запорожская область практически, ну там 15 или 20% осталось под контролем Украины, все остальное занято Российской Федерацией. И, конечно же, мы видим, что в Запорожской области за год снижение, ну в данном случае мы по городу Запорожье говорим, снижение на 3,63%. А вот город Днепр продолжает нам показывать незначительную динамику роста, плюс 3,02%. В итоге мы видим, они сравнялись, как бы за год ничего не произошло. Здесь снизилась на 3%, здесь поднялась стоимость, я имею в виду в Днепре, стоимость поднялась на 3%. Итак, друзья, рассказал вам сводные данные о том, что произошло в целом по Украине в разрезе 5 крупных регионов. Теперь декомпозируем это все, помните, метод индукции. И уже от общего переходим к частному. Да? Здесь, друзья, или от частного к общему, вот так скорее. Здесь мы будем говорить о стоимости в долларах. Вторичный рынок, напомню вам, продается в долларах исключительно. Ну, не слушайте вы юристов, там, я не знаю, каких-то там, сейчас очень много, кстати, комментируют рынок недвижимости, там юристы, адвокаты, экономисты еще есть тоже. Ну, какого они имеют отношения к рынку, я не знаю, но я совершенно точно знаю, что ни один здравомыслящий человек, который проживает в Украине и продает свою недвижимость, не продает ее за гривны, друзья. Да, в договоре купли-продажи стоит сумма в гривнах указанная. Но фактически люди передают друг другу или доллары, или же евро. Поэтому я привязался к доллару, стоимость квадратного метра. И также на конец
марта месяца курс НБО, вот здесь вы видите, да, который медленно и уверенно растет. Так вот, в гривне стоимость квадратного метра растет, ну, как минимум в 3 раза быстрее, чем в долларах, в тех городах, где действительно растет рынок недвижимости. Но об этом попозже, друзья. Сейчас давайте декомпозированные данные. Центральный регион, вы помните, это Киев, Винница, Житомир, Черкассы, Кропивницкий. И что мы здесь видим? Что, конечно же, самая дорогая недвижимость – это город Киев. Это 1057 долларов за квадратный метр. Напомню вам, что мы сейчас говорим о социальном жилье. То есть это самый большой класс, который достался после развала Советского Союза. Порядка 80%, чуть больше, именно этого класса эксплуатируется в Украине. То есть в эти цифры не попадают там элитная недвижимость и всякое разное. Почему? Да потому что на простом примере, что город Кропивницкий, там, извините, друзья, за все время существования Украины как независимого государства практически ничего не строилось. Нет, там строилось немного, настолько немного, что это ну просто как бы об этом говорить смешно. Я имею в виду новое жилье. То есть в основном там тот старый фонд. Старый фонд это то социальное жилье. Напомню вам, что этот социальный фонд или жилье класса социальное перешло нам по наследству после развала Советского Союза. Нам, я имею в виду людям, живущим в Украине. Итак, Киев самый дорогой. Дальше, друзья, давайте сделаем ранжировку. Винница, город, 663 доллара за квадратный метр. За ним идет город Черкассы, 612 долларов за квадратный метр. Следует дальше город Житомир, это 571 доллар за квадратный метр. Ну и, конечно же, город Кропивницкий, о котором я вам говорил. Это бывший Кировоград, он аутсайдером, тут самое недорогое жилье. 534 доллара за квадратный метр. Следующий, друзья, регион, это у нас западный регион. Львов, Черновцы, Ровно, Ужгород, Тернополь, Луцк, Хмельницкий, Ивано-Франковск. Давайте посмотрим, сделаем ранжировку также. И где самое дорогое жилье, а где самое дешевое. Итак, город Львов, 1035 долларов за квадратный метр. Друзья, по классу социальное жилье он уже приблизился к городу Киеву. А если говорить по элитному классу, по бизнес-классу, то он давно, в общем-то, уже перегоняет город Киев. Посмотрите, такого никогда, друзья, не было. Это впервые за почти, ну не за почти, а за 4 года войны, там сколько, 2 месяца, 3 уже прошло. Мы видим, что город Львов догнал, а где-то даже перегнал стоимость квадратного метра в городе Киеве. Следующий дорогой город или жилье дорогое, это, как ни странно, друзья, город Ровно. Почему? Это не приграничная зона, в общем-то, он находится как бы в центре. Ну, дальше мы будем смотреть карту. В центре западной части Украины, но стоимость здесь мы видим 811 долларов. С чем это связано, трудно сказать, но я могу сделать предположение, чем знаменит город Ровно или Ровенская область, да, там частично, кстати, и Волынская область, это бурштин, то есть там буквально копают вручную, причем таким образом, что это, я не знаю, просто издевательство над природой. Поставлено на производство поток янтаря, то есть добывают янтарь, перепахивают там гектары лесной леса, да, убивая все, что растет. Возможно, с этим связано. Я предполагаю, друзья. Ну, кто, может, знает или предполагает так же, как я, напишите, пожалуйста, мне будет интересно. Дальше идет по стоимости город Черновцы. Ну, город Черновцы – это самая маленькая область в Украине. И город Черновцы, в общем-то, ну, находится это все на границе, рядом на границе. Именно с этим связана высокая стоимость квадратного метра. За городом Черновцы мы видим, город идет Луцк. Город Луцк также это на границе, даже с Российской Федерацией на границе, но частично город Луцк, там тоже копают вот эти товарищи, друзья, бурштин, причем копают, их кто-то крышует, потому что не женщины же это копают, копают мужчины, кто-то кого-то на фронт забирает, а кто-то там
продолжает в лесах сидеть и копать этот бурштин. Дальше, друзья, смотрим, после Луцка у нас идет по стоимости квадратного метра город Тернополь. 779 долларов, но он находится, так сказать, ближе в центре западной части Украины. За ним идет город Ужгород, это приграничный город, и Ужгородская область приграничная. Почему здесь стоимость, в общем-то, уступает тем же Черновцам, ну, сложно сказать, да, но это, в общем-то, мы видим по цифрам, что уступает. И дальше идет у нас город Ивано-Франковск, 751 доллар, и город Хмельницкий, также 740 долларов за квадратный метр. То есть город Хмельницкий самый, так сказать, бюджетный город для приобретения жилья. До этого был город Ивано-Франковск, но сейчас я просто удивляюсь, смотрю, там стоимость квадратного метра растет и просто растет какими-то сумасшедшими темпами. Ну, Ивано-Франковская область, это также, напомню вам, что там частично она граничит западной, ну, на западе она есть граничный переход, или приграничный, наверное, да, да, так, наверное. Итак, переходим, друзья, к многострадальному причерноморскому региону. Город Одесса, 732 доллара за квадратный метр. Николаев, 478 долларов за квадратный метр. Очень сильный разрыв, прямо видим, очень-очень. Если по Западной Украине, тут в 5 городах практически, что идет, ну, одинаково, там небольшая разница по стоимости, то здесь прям, ну, очень сильно отличается. Дальше, друзья, северо-восточная часть Украины, которая удивила в 2025 году, мы видим, что на первом месте, и вот здесь внимание, друзья, впервые в 2025-2026 году, вернее, мы увидели, что город Полтава стал дороже, чем город Харьков. Город Харьков, напомню, миллионник, и он всегда был очень дорогой, особенно перед войной. Ну, там просто строилось. Любой пятачок земли застраивался, при этом он продавался, недвижимость, которая еще была не построена. Риэлторы хлопали в ладоши и говорили, что первичный рынок – это, так сказать, очень хорошо. Это инвестиции, ваше будущее, но видите, как все повернулось. Итак, мы видим, что на втором месте уже город Харьков, на первом Полтава. Но Полтава, она ближе к центральной части Украины, более спокойная, поэтому она дороже. Следующим мы видим Чернигов, 497 долларов за квадратный метр. Ну и 462 доллара город Сумы. Город Сумы, друзья, напомним, что уже на территории Сумской области идут активные боевые действия. Как, собственно говоря, по-моему, и на Черниговской. Черниговское направление, там Северная армия, по-моему, формируется, и уже там какие-то ДРГ заходят частично на приграничные села. Дальше, друзья, мы переходим к Донецко-Приднепровскому региону. Естественно, город Днепр, бывший Днепропетровск, 546 долларов, и город Запорожье, 425 долларов за квадратный метр.